Сейчук Александр Петрович Являюсь администратором проекта Украина пропадает без вести Хотелось бы вам представить новый формат общения с военнопленными Подписывайтесь Делайте репосты Ставьте лайки Рассылайте своим родным, близким, друзьям Здесь можно узнать много нового Открыть для себя очень много правды Хотелось бы представить Руслана Сычевский, Руслан Викторович, военнослужащего 17-й танковой бригады. Здравствуй, Руслан. Добрый день. Представься, расскажи о себе, где живешь, родные, близкие, есть ли у тебя братья, сестры. Солдат 17-й танковой бригады <coughs> Сычевских Руслан Викторович родился в 88 году в Харькове, где, в принципе, и проживаю. Да, есть семья. Мать осталась в Харькове, отец в Курске. Родная сестра не смогла вернуться в Украину при начале боевых действий. Остальная, остальная часть семьи проживает на территории Курской области. А как так ну, получилось? Ты домой к папе решил прогуляться? Ну, или вообще вы отношения поддерживали? Ну, на вас не повлияли военные действия, на общение, ну, на общение с семьей? Там, ну, то есть... Нет, моя семья, в принципе, как до, до всех событий 14-22 года жила дружно и в принципе поддерживаем мы тесный общий язык и по сей день. Как бы на мою семью никакие политические моменты вообще не повлияли. Рус, расскажи, ну, как ты попал в армию? Кем ты, ну, там служил? Какие были у тебя, ну, звания? Попал я в армию 26 августа 24 года. Шел с работы. Пять сотрудников ТЦК на скорой Сопровождение милиции. Прямо на скорой помощи Да, подъехали. прямо на скорой. Нет, они стояли. Я мимо просто шел с работы. Они уже стояли. Они Роз... в машине сидели или? А, а... Она высокая там машина, они за ней стояли. Я их просто априори не видел. И что проходил мимо, стоять. Стоять, а получается пробили они мои документы. А я с 23-го года в бегах. То есть у меня ну, была уже... В розыске, как получается? Да. Сам мы... был в розыске, знаешь... Да, я в розыске, у меня была боевая повестка на 6 мая, на которую я просто не явился. Ну, по соображениям своим. У меня такая история была, что я тоже, ну, дома у себя был в розыске. ну, не являлся в, этот, а в Киеве, когда уже, ну, ТЦК приняла, уже боевые действия прошел, попал в плен, звоню домой, сестра ходила, ну, в ТЦК узнавать, что там, как бы давно на связи не было. Ей сказали, ну, какой? он в розыске. А я уже в плену, блядь. Не, ну, у меня, конечно, не так было. Просто не пробили, что у меня уже боевая повестка. И все, у меня в сопровождении под конвоем завезли в больничку. Пять минут все печати. Да, пять минут все печати. И я уже, грубо говоря, через два часа ехал в учебку. То есть, приехал в учебку, 42 дня курс у меня получился. Ну, учебка ну, нормальная была. Учили чему-то? или? Не, учебка в принципе нормальная. Правда, что за месяц... Ну, у меня получилось 42 дня, с них 35 учебки, а все остальное бюрократия. За это время, конечно, Рекса с тебя никто не сделает. Ну, но, это понятно. Но более-менее, в принципе, дали информацию, которая... Ну, кто хотел, тот да. запоминал да, какие-либо то кто... либо действия. Согласен. Тут я не поспорю. Кто хотел, тот занимался в основном все штурмовые все штурмовое. ну, расскажи, как вот выехал на позицию, там, тебе объявляли там, БР, там, ну, то есть, как это все произошло? получается, это 8 октября нас... Да, 8 октября нас погрузили с учебки, 9 я в Сумах, 6 дней в Сумах. И все, пришел там помощничек, один из помощников какого-то там старшего, говорит, пацаны собирайтесь, там через час будет выезд. Никто, соответственно, не говорит, что где, куда. Никаких ни БР, ни распоряжений, и даже военника своего в руках не держал. Ну, а ты говоришь, ну, кто-то там пришел, вы его первый раз видели? Э -э, нет, нет. Мы когда приехали туда, получается, пришли, я видел своего, грубо говоря, ротного два раза. Первый раз, когда мы пришли оформляться, он вышел, спросил, добровольцы есть, добровольцев нет, он покрутил. Короче, с недовольным лицом он развернулся, ушел, оставил нас там на. Я даже не знаю, кто этот пацаненок. По должности, кто он вообще есть там. Ну, в общем, и еще когда нас, когда нас на, на провизию, как-то на учет или как это правильно сказать, на обеспечение поставили. Вот я два раза видел своего командира. И пришел там пацаненок от него. Говорит, пацаны сказали так и так, готовьтесь. Что готовится, к чему готовится, нету. Ни обмундирования, в принципе, ничего. Единственный плюс, что у меня с учебки с собой была плитоноска. Ну и все. А да, потом... внутри хоть что-то было там в плитоноске? Не, ну, с плитами, понятное <с дело. То есть вся, грубо говоря, моя экипировка, форма, то, что в учебке дали, и плитоноска. Все, на этом все закончилось. Ну, уже сразу там нам калашматы дали. Дали по пару гранат, БК там. Ну, БК, что? патронов. Четыре магазина и жменю патронов и все, вперед. Ни рации, ни лопаты. Шесть человек, которые понятия не имеют, что такие, вообще, что такое боевые действия. И вперед с песнями. Через час дороги взлетели. На мину наехали, подлетели. А на чем ехали? На М113. Я даже не знаю, это БТР или не БТР. Я всегда думал, что это машина какая-то эвакуации. Ну, блин, на видео я видел, типа, эта машина какой-то эвакуации. Но это какая-то европейская там? Ну, да, точно. да, это какая-то европейская, это точно не советская техника. Ну, в принципе, подорвались на мине, водила. Сразу понял, что мы на мине подлетели ноги поперебивало. А что, оно там? ну, пронзило машину, она не бронированная была? Нет, он получается от того, что взрыв его подкинула и поперебивала ему, я не знаю, там рычаги, руль, как оно там А, стоит. то есть э, все, что было в машине, не осколками поперебивало? Не, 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 он чисто поломал. Машина, фу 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 блин, не взлетела. То есть она осталась, в принципе, целая. Ну и что, суета, паника, никто не знает, что делать. Там еле-еле душа в теле вытянули этого водителя. Ни рации, ничего нету, ни с кем связаться. Начался минометный обстрел сразу же. Единственное, что сразу в голову влезло, что от машины надо максимально подальше куда-то деваться. Ну и вся моя группа назад. А я наоборот спустился там к водоемчику. Думаю, миномет осколки все равно будут вверх лететь. Ну я просто в Харькове. Да, я, пониже. Знаю, я знаю, что это такое, что такое минометные обстрелы. И то есть имел с этим практику. Ну и я к водице. так залег, ну и буквально только закончилась минометка, и меня уже пацаны русские срисовали. Они там речушка небольшая, даже наверное не речушка, а столок. Живу... Они тебе ну, предложили сдаться в плен? Да, ну ты... сразу, жить хочешь, мы уже мы с ними общались еще через, это, через этот водоемчик. Говорю, конечно хочу, Говорю, я воевать не хочу. Говорит, ну тогда говорит, давай. Вставай там туда-сюда, иди к нам. Я еще походил, там покружил, наверное, минут пять, потому что я не знал, как к ним перейти на ту сторону. Ну, что, пришел к ним, спросили, кто, где, откуда, что я тут делаю, какого пришел сюда. Ну, не били, нормально относились, ну, все, классно. Сказать прям били, нет, ну, пару вещей профилактических я получил. Ну и в процессе разговора <coughs> сразу спросили вообще, откуда я родом. Типа, и все остальные моменты. С какой бригады? Ну, сказал, как есть. Дальше связали, наверное, часа полтора я посидел связанный. Ну, а ну, как события все. дальше ну, происходили? Дальше события как происходили? Ну, может, там, ну, так, вкратце. Там. Два дня со штурмовиками. Просидел на позициях. Немножко подсказал, как вообще работают одноразки всякие, какие у нас в БТРе были европейские. Пацаны признательны были. А потом по ночи, я не знаю, я спал. Даже не представляю, как там, короче, что произошло. Но я спал уже. И стрелка дня началась. Ну, был один двухсотый, было два трехсотых. И я с ними, вот с русскими, уже начали выносить этих раненых. По дороге начал миномет нас обкрывать. 120-ка долго по била. Наверное, часа два-три мы по посадке проползали. В конце концов скинул дрон. И вот у нас группа, которая была, 8 человек, кто несли. Ну, тремя группами выдвигалась. Просто первая намного дальше. Отошла метра, наверное, на 150. А по нам скинул дрон. Два в спину моих и один в руку. Ну и пацанов сильно посекло. Один остался целый со всех. И мужик один ходячий. Ну, мы, получается, вдвоем ходящие еще были. Пошли, дошли с ним, в конце концов, до рации, сообщили. Ну, уже к нам навстречу выдвинулись пацаны помогать. Все. Через день даже не через день, попал на допрос, узнали кто, что, как, все вот эти моменты, и я назад попал еще на неделю в посадку, с которой я вышел. Там вообще уже как бы приняли буквально через день как своего, ну, пообщались, узнали вообще, как я попал в армию, сколько служу, откуда родом. Ну, все вот эти моменты стандартные. Дальше вообще человеческое ну, познакомились. Отношение. Да, да, грубо говоря. Пришел, познакомился уже только с другими пацанами. Все ну, это... объяснил свою точку, как ты ко всему относишься, вот это, что видел, что это. Там да, видеть я там особо-то ничего и не видел. Не, ну, не в военных действиях, а, а точку изначально. Зрения, да, ну, да, да, точку зрения, грубо говоря. Ну, вы же теперь, пообщались... Они вообще все удивились с того, что у меня почти вся родня здесь. Ну, не почти, а у меня, грубо говоря, 95% родственников все здесь, в Курской области. Они, конечно, все были в шоке с этого момента. Как так? Говорит, а что ты пришел? Говорю, вариантов не было. Или там хлопнут, или здесь, может, повезет. Все. так я, в конце концов, оказался в плену. Руслан, ну а ты когда попал в плен, ты ну, сразу позвонил, там дали пацаны позвонить, там, или может ты попросил у них позвонить. Куда звонил, там, ну, какие-то эмоции, я... родных там приколи? Да какие эмоции? Все были рады и счастливы, что живой. Это самая основная была эмоция. Потому что, как бы то, что рассказывают по телевизору, это один момент, а то, что есть на самом деле, это немного совсем разные вещи. У ну, меня, в принципе, мать тоже. А ты маме позвонил, да? Пацаны дали позвонить, ты набрал мамку. Я даже не то, что позвонил, я когда попробовал позвонить, мне дали позвонить. Ну, я в посадке не было связи. То есть было проблематично позвонить. И когда меня уже вывели в поселок, там мне дали возможность позвонить. Я позвонил матери, она трубку не взяла. В итоге я и записал, типа, вот этот селфик, ну, кружочек этот, что жив-здоров, туда-сюда, и попросил номер сестры, ну, которая здесь, в России. И уже потом, да, она связалась с командиром. Ну, я не знал, что она связалась. То есть она уже там со всеми поговорила, ей сказали, что все нормально, жив здоров. Ну и буквально, наверное, с того момента, как я вышел с посадки, то дни через пять мне дали позвонить. Я созвонился уже непосредственно. 40. Как они отреагировали? Да как? Как? Рады все, что жив здоров. То, что в плену, то дело десятое. Тем более, русские вообще как бы за этот вопрос не парились. А мать, конечно, переживала. Да и сейчас нам переживает. Хоть и вы говорите, что все хорошо, все равно переживает. Ну, по-любому. Каждая мама переживает. Конечно. Ну, а так, главное, что живой. А все остальное-то мелочи жизни. руса можешь ну, рассказать, где ты работал, учился? Ну, то есть твоя жизнь до военных действий? Это, да, наверное, жизнь, как и у всех. Отучился 11 классов. После два раза поступил на бюджет и ни разу не доучился. Не, а мое, что было? не мое, как оказалось. Учеба? Ну да, совсем не мое. А если бы вы учился, кем бы был? Первый раз был техникум связи. Связи с там хотел быть. Там да не хотел я быть, не было вообще не принципиально, куда бы я пошел учиться. Чисто корочка. Ни больше, ни меньше. И ну, желания а что, все так учились. Желания но... вообще никакого не, не было. А второй раз в сельского хозяйства поступил я тоже. А тоже хотел быть. Так такая же история. Просто туда было проще поступить. Пошел, блин, сдал экзамены и всех дел. И, короче, я так туда и не пошел. Ну, а после учебы там? После учебы шо, пошел работать где-то стройки, где-то на производстве рубероида был в десятом, десятый там где-то или одиннадцатый. Вот вообще уехал в Москву на заработках был, приехал назад, наверное, на ХТЗ попал на завод Харьковский тракторный. А после уже я долгое время работал оператором. На роботи, ну, роботизированный сварочный, короче, комплекс. На этот дом в Харькове. Да, да. да. А Варил ага. контейнер. Сварщиком был? Ну да, можно и так сказать. Такими электродами или аппаратом. Робот. Это в прямом смысле ну, робот. Понял. Ну и как бы мимоходом научился и руками варить. Замис, Это... робота хотел стать? Нет. Просто оно ну, смешно было. Или там подправлять через робота, прогонять как-то время это все. Или можно было пойти по-быстрому руками, там подварить, да и все. А что ты можешь сказать вообще ну, про 2014 год? Мысли твои, <с твои <с движения в это время, что делал, чем занимался, как реагировал на все? Ой так как 14 год. В то время как бы прям сильно глобально я не занимался этими вопросами политики или еще чего-то. Но прекрасно понимал, к чему ведет. Сначала, конечно, улыбался, что 21 век Майдан, люди с палками бегали. А когда уже появились... Войнушки играли. Ну... Можно и так сказать. А когда уже людишки появились, какие первые беттер тогда спалили, тогда уже я понял, что все далеко не просто так. Потом же шьяныка скинули и поехали эти все марафоны по городам кататься. Западная разоружает склады. Это все считалось в порядке вещей. На востоке люди начали выходить против. Но их сделали сепарами. Ты участвовал в каких-то либо таких акциях? Да, я был участником антимайдана в Харькове. То есть непосредственно все видел, как это происходило. Стыкались. А как, ну, дома это все происходило? Ну, как вы боролись с этим там чтобы... Ну, дома, скорее всего, не мы боролись с этим, а к нам приехали бороться с этим, потому что основная масса людей вышла все-таки за Россию, за таможенный союз, за сотрудничество с Россией. И этих людей хотели как-то ущемить в их праве, ну... Да, в прямом смысле слова тогда фанатское вот это движение, нацики. Фан сектора все вот эти ну прошло негласное объединение всех ультрасов и вот тут вот эта команда ездила по городам устраивала определенные марши пытаясь как бы приломить там я не знаю людей но опять же грубо говоря да там команда 5000 человек всех спортиков или там грубо говоря 10 20 30 40 тысяч не, ну народ же, ну, сразу встал и прищучил их. Ну да, встал, пока не приехали. маски-шоу шоу Винницкий в один прекрасный момент. Да, ну, как говорят, Винницкие. Винницкие. У нас они жесткие, я пару раз их встречал. Просто. Ну то есть вот, говорят, приехал в Винницкий тогда Ягуар, если я не ошибаюсь. И 1 марта, после того, как выкинули Соболрады всех, приехал в Винницкий Ягуар и всех попаковал после чего сразу резко начались преследования избу не избу ну мне повезло я не попал в эту категорию знаю. Ну, знаю тебя просто не словили э -э нет ну ко мне никто и не приехал не ну имея в виду ты же как-то участвовал ну то есть говоришь что ты участвовал в антимайдане ну я думал может они где-то раз под шумок там нет, всех подряд загребли. нет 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 они начали ездить уже непосредственно по домам то есть и ну, они уже знали кто там да что. да они кого знали к тем они приехали так скажем то есть, многие, кто уехали тогда знакомые, на Донецк. Ну, что получается, все было спланировано? Ну, как Если спланировано? Если они знали, кто туда едет? Ну, кто что делает? Да нет, ну, опять же, никто же поначалу и не скрывался. Все же в не, ну, это понятно. Ну, опять же, камеры, не камеры. Я не знаю, 21 век, может, блин, участковый, да кто знает, как эта система проработала. Ну, многих начали. Ну, участковый мы... по-любому в заплете. Потому что начали, он знает, да, кто на районе может что-то там... Не, ну, заплёжках. наш участковый, мы вот так с ним пересекались. То есть он видел, мы обычно ездили, нас там человек 30 стабильно ездило. Да, он своей обходил. Своей компании ездили, то есть нормально все. Как бы к нам на районе только, я знаю, к двоим приезжали. троим. Вот непосредственно. Ну, не район. забрали, нормально все. Один уехал в Донецк, а двое остались. Ну и как-то так оно все разводилось. Ну что, драки, массовые драки. Побои. А в Киев не ездили на этот Майдан? Нет, в Киев не ездили. Ну, а что ты думаешь? Вот ну, ты по-любому же видел, как оно там все происходило. Может, даже не по телевизору, по телефону там обсуждал, может, с кем-то это все там. Так, ну, после того, как мы все это видели, после этого начались антимайданы. Сначала же все произошло в Киеве. Уже ага. после это начало все движение по городам расходиться. На Востоке начали постепенно собираться кучковаться против этого всего. То есть сначала же так Киев был, уже ага. после все остальное. Что, ну я жаль, когда Язва уже... хотела разрастись, нахуй. Ну, она не хотела. Ракова пухлына. Она разрослась, как ни крути. Как не, бы там... ну, видишь, спустя, блядь, много времени. Да, ну, я бы не сказал, что прям спустя много времени. Оно буквально за полгода все изменилось. То есть... Все изменилось кардинально. Да? А как только они добрались до власти, вся вертикаль полностью, начиная с силовых структур всех, они полностью все взяли под себя. По-любому. И они до сих пор, блядь, а сейчас уже вообще какой-то новый виток всех этих приколов. Я даже не знаю, как это объяснить. Сейчас просто, если тогда они только все прощупывали, налаживали, то сейчас это полный беспредел. Да, они уже там столько законов попридумывали, блядь, для себя, для своей жопы, что прикрыли почти со всех сторон. Да, все верно, абсолютно так. И всё. людей, и людей оставили без слова вообще, без так... слова выбора, без ну Тупо вообще затылали. Все ж кричат демократия, все ж кричат свобода слова. Выйди сейчас скажи что-то против. И вам покажут демократию. Да Но только вот в другой вот. стране можно вещать правду, блядь, о своей стране, блядь. Ну, честно сказать, никогда в жизни не подумал, что попаду в плен, и можно будет рассказать. Может, как-то судьба так и свела попасть в плен, чтобы, может, ну, как-то люди услышат, которые знают. Да ты знаешь, мой круг общения, как там бы не было, в принципе, все довольно-таки вменяемые люди остались, не считая даже на все это время. Многие, многие остались с нормальным мышлением, но большинство просто не хочет этого выражать. То есть все тихо дома за то, что русские пришли, а грубо говоря, на улице ты уже не скажешь. Да нет, что... ну если где-то выйдешь, даже говоришь, что сразу повязали и... да. Да? И, Доходит, на, и на ноле вывезли, блядь, Доходило до того, что ну, я лично у меня по мне повезло. Ну, как бы мне везло с этим моментом. У меня никогда телефон не смотрели. Если посмотрели мой телефон, я бы намного раньше где-то оказалось. Ну, ты кнопочный доставал, Нет, у меня не было кнопочного, ну просто. А вот у меня знакомых, да, проверяли телефоны, и были интересные группы, и было куча вопросов. Короче, есть контроль, тотальный контроль, и максимально это все пытается пресекаться. Сейчас, наверное, уже ты ничего не сделаешь при всем желании. Это только, только военным путем. Все, по-другому, я думаю, никак. Не остановить это все, да? Да, судя по всему, нет. Ну, а как же вот эти всякие конституции? Там, ну, это ж... Надо же соблюдать какие-то законы. Даже президент законы не соблюдает. Ну, так законы придумали. Для чего они нужны? Закон придумали для людей. Вот люди пусть исполняют. А они что? Они элита. Считают себя пупом земли. Им по барабану Ну, как получается, да. Они могут все, он может со спокойной душой сесть, уехать за границу. Что ему? А ты сиди, тебе нельзя выехать. Он может говорить, что хочет, делать как хочет. Они а у кого-то, у людей вообще спросили хоть что-то. Да Никуда они ничего вообще не ничего не говорят даже. Вот именно. Ничего, абсолютно ничего. Все моменты, когда надо было решать, грубо говоря, внутри страны, Вектор даже развития, там все эти моменты идеологические. Никто же этого даже не пытался сделать. Сделали просто одних козлами отпущения и в итоге еще и сказали, что из-за них осталось, началась война. Типа из-за русского языка, но это настолько... Это абсурд. Просто какой-то абсурд. Благодарю тебя за столь откровенный разговор о правде, которую ну, мы можем обсудить с тобой, сидя здесь в плену, об нашей Украине, которая пропадает без вести. Ну и для вас, дорогие украинцы, мы сделали такой формат видео, чтобы вы услышали правду от каждого военнослужащего, которого отправили на убой без его согласия насильным путем. И может вы откроете для себя что-то либо новое и откройте глаза, поднимите свои розовые очки, которые вам одели очень давно. И не будете слушать пропаганду украинских СМИ, а услышьте военнослужащих, которые все прошли и видели все своими глазами. Это правда для вас. Подписывайтесь, ставьте лайки, делайте репосты, делитесь видео со своими друзьями, знакомыми, родственниками в разных соцсетях, мессенджерах. До скорых встреч!